что, постелили мы плитку. Офигенный получился результат. Я прям колоссально доволен. Во-первых, стало чуть тише ходить. У нас был фанерный пол. Заметнее всякий мусор, если он находится на полу. А нам это критично было именно для уборки. Если что-то упало, можно все это найти. Ну и стало просто офигительно эстетично в сравнении с грязной фанерой, которая испачкалась. Вот. Ну и что еще? У нас тут теперь его будет нормально промывать наш робот Валли. В общем, ребята, спасибо большое. Бомба покрытие.